Мелодрия шершавая – это травянистая лиана из семейства тыквенных. Среди ее родственников не только такие привычные для нас овощи, как арбуз, кабачок или же огурец, но и не очень известные мамордика, как циния, архат и чайот. Одни ученые утверждают, что родина растения – это экваториальная Африка, другие – что тропические области Центральной Америки, поэтому иногда ее называют огурец мексиканский. Кроме того, плоды мелодрии шершавой оказывают омолаживающий эффект на кожу и весь организм. При соблюдении дозировки можно добиться стабилизации функционирования поджелудочной железы. Корни мелодрии, которые похожи на батат, охотно добавляют в меню вегетарианцы. Так как растение отлично сочетается с блюдами из мяса и овощей, перед любителями здоровой пищи открывается множество возможностей для его использования на кухне.